Всем большой привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой сладкий канал Лидия Суитс. Сегодня с вами хочу приготовить очень вкусный, воздушный, сдобный пирог, который обязательно порадует вашу семью. Будем готовить с необычной начинкой, так что обязательно сохраняйте рецепт и давайте начнем приготовление. В глубокую миску наливаем 240 мл теплого молока, я его дополнительно подогрела, добавляем 7 граммов сухих дрожжей и 1 столовую ложку от общей массы сахара, у меня 70 грамм, все хорошо смешиваем. Также добавляем 1 столовую ложку муки от 500 граммов муки, также смешиваем, накрываем пленкой и дадим в 15 минут в теплом месте постоять и активироваться дрожжам. Если появилась вот такая пеночка, значит дрожжи активны и можно продолжать приготовление. Добавляем оставшиеся ингредиенты. Оставшийся сахар, в общем у меня 70 граммов, 2 яйца и также все смешиваем венчиком до однородности. Затем будем добавлять поэтапно муку, у меня 500 граммов, но все сразу не добавляю, вводим ее постепенно. Обязательно муку просеиваю, чтобы насосить ее кислородом. И замешиваем мягкое тесто. Также добавляем 60 граммов мягкого сливочного масла и втираю его в тесто. Вымешиваю несколько минут в миске и затем будем выкладывать на рабочую поверхность и вымешивать на столе. Если у вас есть тестомес, то еще лучше. Вы можете сэкономить себе время и силы. Можете замесить в тестомесе. Ну, я буду вымешивать руками. Смазываем немного растительным маслом поверхность и вымешиваем минут 10. Тесто будет немного липнуть к рукам, но уже клейковина муки хорошо раскроется, и тесто уже можно отправлять на расстойку. Смазываем миску растительным маслом, скатываем в шар, накрываем пленкой и полотенцем и отправляем на расстойку в теплое место на 1 час. В течение часа тесто обязательно обминаем. Я делаю обминочку два раза. Выпускаем углекислый газ. Также делаем обминку. Скатываю его в шар и снова отправляю на расстойку еще на 20-30 минут. Тесто должно быть очень нежным, пористым и мягким. Спустя время уже тесто прекрасно подошло. Посмотрите, какое оно красивое. Подпыляю сверху немного мукой. и выкладываем на рабочую поверхность будем раскатывать его в пласт обязательно слегка подпыляю сверху и снизу мукой чтобы не прилипало раскатываем в пласт выкладываем начинку сегодня я буду использовать шоколадную очень вкусную ореховую начинку которую готовила сама если хотите чтобы я поделилась с этим рецептом он невероятно вкусный обязательно оставляйте плюсики и я обязательно выпущу рецепт этой замечательной шоколадной пасты даже не нужно покупать никакую другую в магазине распределяем ровным слоем, подворачиваем тесто в рулетик. Также поделюсь секретами и нюансами этой пасты, которую приготовила. Также делаем небольшие надрезы, можете сделать с помощью ножа, либо пиццерезки. Подворачиваем, выкладываем на противень, накрываем пленочкой и полотенцем. И также подготавливаем уже форму для выпекания. Я ее смазала маслом, выложила в форму, дала еще тесту настояться 30 минут, когда оно уже хорошо увеличилось в объеме. И сейчас будем смазывать его смесью из яйца и молока. Молока добавила одну чайную ложку. Также все хорошо промазываем и украшаем по желанию. Можете посыпать сверху миндальными лепестками, кунжутом, либо вовсе ничем не посыпать. И отправляем в духовку, заранее разогретую, выпекаться при 180 градусах, ориентировочно 40-45 минут, может быть плюс больше, либо меньше. Пирог должен хорошо увеличиться в объеме, хорошо пропечься и готовность проверяйте с помощью шпажки. Украшаем по желанию шоколадной глазурью, я украсила той же самой пастой, которая использовала в начинку. Итак, дорогие друзья, пирог получается очень вкусный, безумно нежный, воздушный и невероятно вкусная шоколадная начинка, которая прекрасна смотрится в этом пироге. Всем настоятельно рекомендую ее приготовить. Обязательно подписывайтесь на канал, сохраняйте рецепт, оставляйте реакции в комментариях. Я буду вам очень благодарна. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать выход нового видео. А я с вами не прощаюсь и до скорой встречи на моем канале. Пока-пока.